Слышь, дура, с днем рождения тебе. Желаю тебе всего хорошего. Счастья тебе. Удачи, короче. Хуйню не занимайся по жизни, как ты это обычно делаешь, да? Все, давай, ББ. Ауф. Чуешь, дура, с днем народження тебе. Бажаю тобі всього хорошого, удачі, короче. Хуйню не займайся, як ти зазвичай це робиш. Все, давай, ББ. Короче, хотел, блядь, как Хесус высказать его слова, но, сука, не могу эти четыре слова выучить, поэтому с днем рождения. Малой, блядь, поздравляю, нахуй, с днем рождения. Желаю тебе двигаться в том направлении, которое ты себе выбрал однажды. Желаю тебе, блядь, всего самого наилучшего, чего желаю, сам знаешь. Ты большой молодец, и дальнейших тебе успехов и развития, только вперед. Ей! И чтобы таким оставаться, тебе надо работать и работать. Не забивать хуй, не тильтить и не сдаваться. Работай, ебашь. И скинь, пожалуйста, текст своего этого трека, блядь, потому что нихуя не понял. В общем, расти большой, не будь лапшой, будь красивым, будь успешным, а зимой не ешь желтый снег. Стойте, стойте, еще, знаете, сейчас добавлю. Еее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 ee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 e
заднем фоне. Ну, похуй вообще. Вова! Владимир! Ёпта, блядь. Братишкина, от души поздравляю. От души, Вован. СДР. Эх, было бы у меня бухлишко, я бы выпил. Нужно выпить молока, чтоб стоял под облака. Но ты молодой, горячий, как говорится, при бабках, при машине, тёлки твои. Дядь, спасибо большое, что ты для меня сделал. Мне очень сильно помог в свое время. Премного перед тобой извиняюсь за всякую хуйню. Ну, как в прошлом году, я уже тебе говорил, дядь, оставайся самим собой, это самое главное и все. Вряд ли он, конечно, это увидит. Блядь, все желают добра, нахуй. Никто тебе не желает никакого зла, блядь. Не фантазируй, врагов нету. Все нормально. Да, все тебя любят, короче. Все будет хорошо. Не переживай. Муа. Муа. Ну, все будет нормально. Оставайся таким же хорошим человеком в ИРЛ, естественно. Может, на стримах кто-то и подумает, что ты отбитый, конченый даун. Но мы-то знаем, какой ты на самом добрый и хороший человек. Поэтому, ну, оставайся таким же долбоебом, но при этом хорошим долбоебом. Желаю самого важного, чтоб хуй стоял, деньги были и баба твоя всегда тебе давала. А мне можешь, в принципе, позвонить, когда отчаешься в жизни, потому что я подберу тебе мужчину по твоему вкусу. Желаю тебе набирать мощь, не расстраиваться никогда, идти к своим целям и завоевывать Twitch. Здоровья, любви. Это все, что нужно тебе. Все остальное у тебя есть. Поздравляю. Вовчик, блядь, сука, где камера, нахуй? Вованчик, я тебе уже все сказал ВКонтакте, блядь, поздравляю тебя с днюхой. Здоровья родным, блядь, всем сучкам тоже. 22 года исполнилось, это все. Я тебе как человек, которому 21, скоро 22, говорю, что это конечное. Это все, это старость. Но я хочу сказать тебе, что ты охеренный чувак. Серьезно, ты просто лучший. Ну, спасибо тебе за то, что ты даешь людям возможность знакомиться. Дал мне возможность познакомиться с ребятами из Дискорда, и за это реально тебе огромное спасибо. Желаю тебе достичь 2 миллиона, стать первым стримером, у которого 2 миллиона подписчиков. Владимир Братишкин, сегодня тебе 20 с чем-то лет. От души душевно в душу. Вовчик, с днем рождения, с 22 года. Старикан, блин, но жизнь вся еще впереди. Он меня не поздравлял, я его тоже не буду поздравлять. Вот так вот. Пошел! Желаю тебе любви, блядь, море. И, братик, звони мне, приедем, раскумекаемся, нахуй, как черти, понял? Набирай номер, знаешь, я его поменял, но связь ВКонтакте. Пошел! Пошел. Давно с ним не виделись, очень жалко. Быстрее бы все эти карантины закончились, и где-нибудь на каком-нибудь ивенте, может быть, встретимся. Желаю тебе успехов, желаю тебе, чтобы было не только миллион, а 2 миллиона, а может и 3 миллиона. И чтобы девушка была главная, тоже любимая. Да, любимая девушка, это очень важно. Потому что любимая девушка, она подстегивает. Ебать! Блядь! Уважаемый Владимир Братишкин. Чтобы жизнь играла красками, блин, все было супер, зашибенно. Не унывать, я это делаю часто, но тебе этого не надо. Вот давай я это сделаю за тебя, а ты балдей. Ты сегодня стал на годик взрослее, на годик мудрее и сильнее. Ты стал сегодня немного взрослее, немного умнее. Но также, блядь, день рождения приходит, к сердцу дверь находит. В общем, поздравляю, братишка, тебя с 40 чем-то летием, блядь. Будь здоров и будь счастлив. Так сказать, удачи во всех начинаниях, блядь. Вова, спасибо тебе за все. С днем рождения. 22. Спасибо. 22-летием, да. Вова Братишкин! А, сука, сука, блять! Мы желаем другу Вовке, чтоб задумки все сбылись. Думай ты и действуй, блядь. Действуй ловко. Да заткнись ты, Дрейк, блять! Блять!
Блять. Короче, нормально. Мы желаем другу Вовке, чтоб задумки все сбылись. Думай ты и действуй ловко, чтоб была попроще жизнь. Каждый день пускай сияет ярким светом сквозь года. Пусть удача охраняет, грусть не тронет никогда. Непременно будь веселым, только радость излучай. И себе за то в награду много плюсов получай. Вова Братишкин, поздравляю тебя с днем рождения. Всего хорошего, наилучшего. Владимир, владеющий миром, тебе это имя подходит. Быть нужным, успешным, счастливым желаю тебе на все годы. Слышь, ты, блядь, 16-летняя выпухоль, блядь. Заткнись нахуй, блядь, мозоль ебаная, давай. Плыви по жизни, как фрегат, к высоким достижениям. Всегда будь радостью объят. Владимир, с днем рождения. Успех из рук не выпускай, будь смелым, позитивным. Пусть будет каждый день как рай, безоблачно счастливым. Так, а теперь еще раз. Что? Еще раз, следующее стихотворение. Да? Я желаю, милый Вова, чтоб во всем успешным был, а также крепким и здоровым, пускай на все хватает сил. В семье желаю понимания, любви и счастья на года, пускай заветные желания легко сбываются всегда. Опа, блять! Чтобы хуй стоял, чтобы все было хорошо у тебя. Я отдам тебе свою честь. За тебя, мой дорогой, за тебя. Я хочу поздравить вас от всего своего сердца с днем рождения. Вам уже 22. Пожалуйста, не расстраивайтесь. Вам до Лекса еще далеко. Хочу вам пожелать здоровья. Вот. Вроде бы у Вовы девушка есть. Вот. Хочу пожелать вам совет да любовь. Чтобы... Надеюсь, что вы нашли ту, с которой вы готовы прожить всю свою жизнь. Ебать. Блять, у меня сейчас... Блять, походите. Я вот... Как бы, да. Вот. Поздравляю, поздравляю, поздравляю. Вот. Вот и вот. Ебать, а нахуй. Братишкина же поздравляем, правильно? У нас же много, Володь. Может, пишем. Володь, сегодня 20 число. Это день, когда ты родился на свет. Благодаря тому, что ты появился, много людей между собой успели перезнакомиться. Кто-то что-то успел от тебя почерпнуть, чему-то научиться, что-то понять, и это здорово. Хотелось бы тебе на твой день рождения пожелать, чтобы тебя окружали только те люди, которые будут тебе... Блин, ребят, я так не могу, я так не умею. Еще разок, я просто волнуюсь, хочется классно, чтобы было. Володя, в этот день хотелось бы поздравить тебя с днем рождения. Я искренне рад, что познакомился с тобой лично. Да, у нас были какие-то свои неусобицы, но, тем не менее, я хотел тебе сказать огромное спасибо за то, что ты сделал для меня. Я искренне ценю все, что у нас с тобой было, и я поэтому отчасти даже скучаю. Хотелось бы тебе пожелать на твой день рождения, чтобы тебя окружали только те люди, которые преданы именно тебе. Не потому, что у тебя есть там все, что у тебя есть, а потому что ты интересен людям как человек, а не как кошелек или что-то другое, как ресурс. Хотелось бы сказать тебе, что этот день важен не только для тебя, но и для твоей мамы. В этот день у нее появился ты. И поэтому, я думаю, есть смысл подарить букет цветов и ей. Потому что если бы не она, то не было бы и тебя. За что ей огромное спасибо. Хотелось бы тебе пожелать еще, чтобы ты... видел цель, которую ты будешь преследовать дальше, потому что человек без цели, ну, он, как правило, не может существовать и, как правило, только стагнирует. Соответственно, тебе желаю только развиваться, совершенствоваться и получать удовольствие от того, что ты делаешь. С днем рождения тебя, Володь. Вовчик, знюхай тебя с 20-чем-то летием. Вовчик, знюхай. God damn, I'm a toe. Hold the mic like I'm a toe. I'ma start some shit. С днем рождения, братишкин. Ты любишь мужские шишки. Как дела у тебя, братан? Отошел ли ты от того дня, когда ты нахуярился на даче у меня?
А-а-а!